Карлос Кастанеда. Путешествие в Икстлан. Глава 7. Стать недоступным. Выдержки из книги о ветре. Дул холодный ветер. Вдруг Дон Хуан встал и сказал, что нам нужно подняться на вершину холма и встать там, на свободной от кустов площадке. Время суток – сумерки. Дон Хуан сказал, в это время суток мир очень странен. Дон Хуан внимательно всматривался во что-то, находящееся к югу от нас. Я посмотрел в том же направлении, что и он. Вдруг он оживился и левой рукой указал на темное пятно среди кустарника внизу. «Вот оно», — сказал он, словно ждал появления чего-то, и это что-то неожиданно появилось. «Что это?» – спросил я. «Вот оно», – повторил он. «Смотри, смотри». Но я не видел ничего, кроме кустов. «А теперь оно здесь», – настойчиво сказал он. «Оно здесь». В это мгновение меня ударил порыв ветра. В глазах появилась резь. Я смотрел на то место, куда показывал Дон Хуан. Там не было абсолютно ничего необычного. «Я ничего не вижу», — сказал я. «Ты только что это почувствовал. Только что. Оно попало тебе в глаза и мешало смотреть. Что оно? О чем ты говоришь?» «Я специально привел тебя на вершину холма», — ответил он. «Здесь мы заметны, и нечто пришло к нам». «Что нечто? Ветер?» «Не просто ветер», — сурово произнес он. «Тебе может казаться, что это ветер, потому что ветер – это все, что тебе известно». Дон Хуан немного постоял рядом со мной, а потом вошел в чапараль и начал обрывать большие ветки с каких-то кустов. Сорвав 8 веток, он сложил их в пучок. Мне он велел проделать то же самое и громко извиниться перед кустами за причиненный им вред. Когда у каждого из нас оказалось по охапке веток, Дон Хуан велел мне бегом вернуться на свободную от растительности вершину холма и лечь между двумя большими камнями. С молниеносной быстротой он разложил ветки из моей охапки так, что они укрыли меня с головы до ног. Потом он улегся сам и точно так же укрылся ветками из своей охапки. Сквозь листья он прошептал, чтобы я следил, как так называемый ветер перестанет дуть. Едва мы сделаемся незаметными. В какой-то момент ветер, как и предсказывал Дон Хуан, действительно утих, что весьма меня изумило. Переход был настолько плавным, что я вряд ли заметил бы перемену, если бы специально за этим не следил. Какое-то время после того, как мы спрятались, ветер еще шуршал листьями над моим лицом, а потом все вокруг нас постепенно стихло. Я прошептал Дону Хуану, что ветер стих, и он шепотом ответил, что нужно лежать неподвижно и не шуметь, поскольку то, что я называю ветром, не ветер вовсе, а нечто, обладающее собственной волей и самым натуральным образом способное нас узнать. Так мы прятались от так называемого ветра несколько раз. Ветер опять стих. Дон Хуан осторожно отодвинул ветки. Я сделал то же, и мы встали. «Что я должен увидеть?» – в отчаянии спросил я. Он ответил, что оно, чем бы там оно ни было, ветром или чем-то другим, похоже на облако, на вихрь, вдалеке над кустами, который подбирается к вершине холма, на которой мы стоим. Я увидел волну, пробежавшую по кустарнику на некотором расстоянии от нас. «Вот оно», — сказал Дон Хуан, — «смотри, как оно нас ищет».
Сразу вслед за его словами мне в лицо в очередной раз ударил устойчивый поток ветра. Но реакция моя теперь была иной. Я пришел в ужас. «Может, еще раз расскажешь, что я должен был видеть?» «Я уже все тебе рассказал», — ответил он. «Нечто, скрывающееся в потоках ветра. Оно похоже на вихрь, на облако, на туман, на лицо, которое кружит вокруг». И Дон Хуан рукой изобразил горизонтальное и вертикальное движение. Оно движется в определенном направлении, либо перекатываясь, либо вращаясь, как смерч. Чтобы правильно действовать, охотник должен все это знать. Глупо верить в то, что мир именно таков, каким считаешь его ты, сказал он. Этот мир – место, исполненное тайн, особенно в сумерках. Он кивнул в том направлении, откуда дул ветер. Это может преследовать нас, оно способно нас вымотать и даже убить. Ветер? В это время суток, в сумерках, ветра не бывает. В это время существует только сила. Мы оставались на вершине холма еще около часа. Все это время, не переставая, дул сильный ветер. Позже я сказал Дону Хуану, идея ветра, обладающего волей, относится к очень примитивному мировоззрению. Хорошо. «Тогда что такое ветер?» – вызывающе спросил Дон Хуан. Дон Хуан, казалось, был ошарашен, но потом он взглянул на меня и расхохотался. «Если бы ты жил среди дикой природы, ты бы знал, в сумерках ветер становится силой. Настоящий охотник знает это и действует соответственно. Как именно? Он использует сумерки и силу, скрытую в ветре. Как? Если ему нужно, охотник прячется от силы, укрываясь ветками и лежа неподвижно до тех пор, пока не закончатся сумерки. И сила окутывает его своей защитой. Движениями рук Дон Хуан изобразил, как именно сила окутывает охотника. Это похоже на... Дон Хуан замолчал, подыскивая соответствующее слово. «Кокон», – подсказал я. «Точно», – согласился он. «Защита силы окутывает тебя подобно кокону. Охотник может спокойно оставаться на открытом месте, и ни пума, ни койот, ни ядовитый клоп его не потревожат». Горный лев может подойти к самому носу охотника и обнюхать его, но если охотник останется неподвижным, лев уйдет. Я могу тебе это гарантировать. Если же охотник хочет стать заметным, ему нужно всего лишь подняться в сумерках на вершину холма. Сила зацепится за него и будет следовать за ним всю ночь. Поэтому, если охотник хочет совершить ночной поход или если ему необходимо всю ночь бодрствовать, он должен стать доступным ветру. В этом состоит секрет великих охотников – в смене доступности и недоступности, точно на соответствующих поворотах пути. Чувствуя, что несколько сбит с толку, я попросил его вкратце повторить все, что он сказал.
Ты должен научиться сознательно становиться доступным и недоступным, сказал он. Хочешь ты этого или нет, но при твоем нынешнем образе жизни ты все время остаешься доступным. Ты всегда открыт. Я запротестовал. Я чувствовал, что моя жизнь становится все более и более скрытной. Он сказал, что я его не понял. Быть недоступным вовсе не значит прятаться или быть скрытным. Это значит быть недостижимым, то есть закрытым и защищенным. «Давай скажем иначе», – терпеливо продолжал он. «Нет никакой разницы в том, прячешься ты или нет, если каждый знает, что ты прячешься. Из этого вытекают все твои нынешние проблемы. Когда ты прячешься, то об этом знают все. Ты открыт и доступен, и каждый может в тебя чем угодно ткнуть». Я почувствовал какую-то угрозу и попытался защититься. «Не нужно оправдываться, сухо сказал Дон Хуан. В этом нет никакой нужды. Все мы дураки, и ты не можешь быть другим. Когда-то я тоже, подобно тебе, был доступен, раскрывался снова и снова до тех пор, пока от меня почти ничего не осталось, а то, что осталось, могло только ныть. Что я и делал, так же, как ты». Дон Хуан смерил меня взглядом и громко вздохнул. «Я, правда, был тогда моложе тебя», – продолжал он, «но в один прекрасный день я почувствовал, что с меня довольно, и изменился. Скажем так, однажды, когда я сделался охотником, я постиг секрет смены доступности и недоступности. Я сказал, что до меня все равно не доходит то, что он хочет сказать. Я действительно никак не мог понять, что он имеет в виду, говоря быть доступным. Он использовал испанские идиоматические выражения «быть в пределах досягаемости» и «находиться посреди оживленной улицы». «Ты должен оттуда убраться», – объяснил он, – «уйти с середины улицы, на которой полно машин и прохожих. Ты весь там, всем своим существом, поэтому не имеет никакого значения, прячешься ты или нет. Прятаться там бессмысленно, ты можешь только воображать, что спрятался. Ты находишься посреди улицы. Это значит, что каждый, кто по ней проезжает, видит, как ты бродишь там, туда-сюда». «Я уже тебе говорил», – спокойно продолжал Дон Хуан, «что быть недостижимым вовсе не означает прятаться или скрываться, и не означает, что нельзя иметь дело с людьми. Охотник обращается со своим миром очень осторожно и нежно, и неважно, мир ли это вещей, растений, животных, людей или мир силы. Охотник находится в очень тесном контакте со своим миром, и тем не менее он для этого мира недоступен. Он недоступен потому, что не выжимает из своего мира все до последней капли. Он слегка касается его, оставаясь в нем ровно столько, сколько необходимо, и затем быстро уходит, не оставляя никаких следов.